Chevrolet Lachetti, седан. Вот болт крепления подрамника, и он оторвался. Вот это он издает всякие звуки, скрипы. Вот как он на самом деле должен выглядеть. То есть нема ни трещин, ничего. Сейчас еще покажу самые проблемные места лачиков. Вот крепление подрамника. То есть, как видим, трещины образовались. Тоже скрип ужасный. Доносится с левой стороны. Она уже когда-то варилась. Но теперь будет лататься. И также на правой стороне. Тут не видно. Но оно на правой стороне не так сильно. Как ни странно. По идее направо должно быть. Обочину ловим, все такое. Как-то так. Всем спасибо. Всем удачи.